Сейчас я вам покажу лайфхак, как за один день заработать вот такое количество денег. Покупаем Жигу 5-го года, карбюратор за 23 тысячи. Моем. И как истинный перепуг, после множества проделанных работ выкладываем на доски объявлений. Рубим кэш. И ждем потенциального покупателя. Приехали, смотрит Жигу. Жига продана. Вот такой вот вам маленький лайфхак, как поднять баблишко.